Всем привет! Сегодня у нас на обзоре зажигалка Zippo. Zippo Satin Chrome. Заказал я ее на розетке. Спасибо им отдельно за быструю доставку, за приятное общение менеджеров. Так, приступим к просмотру. Сначала посмотрим коробку. Коробка у нас вот такая. Zippo. Вот штрих-код официальный, по которому именно ты проверяешь, настоящая она или нет, во-первых. Да. Теперь откроем коробку. Инструкция. Вот она. Сейчас я ее достану. Вот она. Так. Вот такая у нас инструкция, бла-бла-бла, как заправлять. Так. Есть украинская мова. И русский есть. Все. Потом почитаю как-нибудь. Так, приступим к самой зажигалке теперь. Вот коробочка внутри. Да. Накроем коробочку, отодвинем ее. Приступим к самой зажигалке. Выглядит она вот так. Немного замацано, потому что я ее уже брал в руки, смотрел предварительно на почте. Вот. Что тут написано, получается, у нас? Zippo A. А значит, что она выпущена в январе, первый месяц. И тут буквы по алфавиту английскому, получается, у нас 12 букв. A, B, C, D и F, и погнали, до 12. 15 это год. Внимательно смотрим. Bradford.pa.made in USA. Все как и должно быть. Да, вот так открывается. Я ее даже заправил уже. Да, горит. Так, теперь посмотрим ее внутренность. Так. Zippo R Made USA B15. Тут у нас B. То она выпущена была в феврале. Да. Второй месяц, получается, года. Второй месяц 2015 года. Так, на второй стороне у нас написано, что тут, чтобы не трогали дети там. На нее идет 60 месяцев. На розетке и пожизненно, если вы будете отправлять в сам Брэдфорд. Короче, в США. В общем. Это большой плюс зажигалки, как я считаю. Теперь аккуратно ее вставим. Идеально садится в корпус, не считается ничего, все. Отлично. Вот и подошел у нас к концу обзор зажигалки. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пишите комментарии, что понравилось, что не понравилось. Критика приветствуется. Критика приветствуется.